канале Ассорти от Настены. Сегодня я запекаю бедро индюка с яблоком и сушеной клюквой. Это праздничное блюдо обязательно понравится вам, вашей семье и вашим гостям. Давайте готовить вместе. Итак, начнем. Нам понадобится бедро индюка, черный молотый перец, соль, пару зубчиков чеснока, яблоко, и сушеная клюква. Начинаем колдовать. Мясо мы солим и перчим. Со всех сторон. Спереди, сбоку, снизу. Хорошо, все специи втираем. Вы, кстати, можете добавить еще и другие специи, которые вы любите. Вот. Добавляем чеснок, выдавленный через чеснокодавку, и все хорошо втираем, соединяем, чтобы и сверху, и снизу чеснок попал по бокам. Соль, перец наши приправы которые вы добавите соединились в нашем мясе ну вот настала самая красивая часть рецепта это когда мы выкладываем сушеную клюкву именно сушеную клюкву сверху на наше мясо достаточно много ее нужно ну или сколько у вас есть ее можно предварительно замочить а можно и нет, но помыть обязательно. А сверху выкладываем наши дольки яблок. Яблоки дают сочность. А еще это очень красиво. И, конечно, вкусно. Я вам показала наглядно, как это будет выглядеть, когда я буду делать это в рукаве для выпекания. Сейчас покажу, как это получится. В принципе, вот так оно выглядит. Мы положили наше замаринованное мясо вместе с сухофруктами. Сегодня у нас это сушенная клюква и яблочко. Все мы это завернули. Обязательно убедитесь, что вы хорошо завязали рукав для выпекания. И оставляем мариноваться. Я оставляю на ночь, у меня есть такая возможность. А если у вас нет ее, то ну, хотя бы на полчасика. Сушеная клюква даст нашему мясу кислинку и сладость, а яблочко обязательно даст сочность и аромат, и еще нюанс. Я яблоки нарезала дольками, вы можете не париться по этому поводу. У вас нет времени, просто разрежьте яблоки, положите их половинками хотя бы сверху на мясо, и этого будет вполне достаточно. Яблоки берите, какие у вас есть или какие вам нравятся. Не имеет значения, какой стороной мяса вы положите сверху, или кожицей сверху, или внутренней стороной бедра. Сверху вы выкладываете ягоды и яблоки, как хотите, на ваше усмотрение. Если спешите, можете проколоть бедро ножиком, сделать дырочки. Так оно быстрее промаринуется. Разогреваем духовку до 180 градусов, выпекаем час. У меня мясо бедро индюка где-то полтора килограмма. Мне достаточно часа, поэтому час мы выпекаем, а потом разрезаем наш рукав. И даем еще где-то 20 минут при 160 градусах подрумяниться. Через час я раскрыла рукав, чтобы проверить, мясо наше приготовилось, испеклось или нет. Я прокалываю его ножом. Вот, видите, жидкость розовая выходит. Это значит мясо еще сырое. Ставлю его в духовку еще минут на 15-20. Проверяю мясо последний раз. Всё, оно испеклось и того у меня ушло примерно полтора часа какое же оно красивое а какое ароматное так и хочется уже его съесть В самом конце выпечки мяса, не ленитесь, заглядывайте к нему каждые 15 минут, чтобы не упустить самое то время, когда надо его достать. Оно не должно быть сырым и не должно быть слишком сухим. Та сочность должна остаться. Как только жидкость не будет розовой, а станет прозрачной, доставайте мясо. Оно готово. Если у вас получилось так, как у меня в этот раз, что я раскрыла рукав, а мясо оказалось еще не готово, то есть оно осталось сырым, оставьте его подрумяниться до нужной вам корочки, а потом завяжите снова ваш рукав и дайте ему допечься. Только в этом случае у вас ягоды и яблоко не сгорят не станут твердыми. Корочка сохранится румяной, а мясо будет достаточно сочным и, конечно, приготовится. Используйте мой рецепт, мои советы, и у вас обязательно все получится. Со всеми вопросами пишите в комментарии. Подписывайтесь, ставьте ваши лайки. Комментируйте, отвечу каждому. До встречи в сети.